Так, этап 8 сказки дремучего леса. Пока еще есть топоры и бомбы. Будем проходить этапы. Надеюсь, смогу пройти легендарных со своими героями. Вот уже монстры по 300 атакуют. 268, 300. А я их по 18. Уже тяжело. Тарлак, давай заряжайся. Так, отлично, меткость порубаю. Немножко хп восстановлю. Так, чтоб я без тебя Тарлак делал. Да что ж такие камни тупорылые? Наконец-то. Так, сейчас я их убью, пора героев потихонечку заряжать. Блин, не заряженным выхожу. Опять румпель. Румпеля лучше не злить. Хотя Гензеля тоже. Так, я просчитался, кстати, в атаках бомбами. За атаку бомбами 300 это 1500. И 1000, 2500 я могу им снести. Ну и плюс стрелами 500, 3000 урона могу нанести.
Бляха-муха. Ну вот как с ним воевать, если он... Если он хилит. Притом хилит не по-детски. Офигеть. Ну а как тут по-другому? Конечно, можно взять Протея с собой, да. Можно. С Протеем тогда тяжелее будет до них вообще дойти, в принципе. Отравил. Питермот. Сколько там? 456. Я думаю, по-другому я бы эту миссию не прошел со своими героями. Сложноватый этап. Так, осталось 2 этапа. Что у меня по ресурсам? Угу. Бомбочки надо делать. А на бомбочке нужен металл. Придется в набегах побегать.